Все, старт. Тест лодки у нас на 15-м моторе. На Глис выйти надо до острова дойти. Ну, вот Гриша. Григорий, как там, нормально все? Он не идет, он ползет. Ну, как в воде, я бы сказал, в болоте. Ромке в глаз муха попала. Жук майский залетел. Остался только крыло вытащил сейчас. Камеру не урони. А ну-ка дай-ка сниму твой опухший глаз, Рома, посмотри. Да, там не видно ни хрена. Ого. Майский жук. Сейчас я Все равно болит. подгребу. Шивочка, поеду. Ага. Ну, у тебя прическа модная, ты снял ее? Да, подожди, дай сейчас поспорю. Видно меня, нет? Да. Ну, нормально. Голову прям эти пустить. самые, Вот. строительные. Да. А ну-ка, брат, дай-ка. Ого. Че, вот такое? Ну такое, да, нормально. Потом, ну не перестань улыбайся. Перестань улыбаться, а то у тебя глаз нормальный становится. Майский жук врезался. Ржите, ржите. Ого.